Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире главного национального канала передача «Новый день». Что ж, 1 сентября, День знаний уже позади. Во всех школах, конечно же, прошли очень странные линейки. А сейчас определено, что некоторые дети будут учиться очно, а некоторые онлайн. Что ж, сегодня 2 сентября. Давайте для начала узнаем, какая погода ждет нас на сегодня. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, центральные улусы в 6 часов утра плюс 7, плюс 9, днем плюс 15, плюс 18, Заречье плюс 8, плюс 12, днем плюс 15, плюс 20, Южные улусы плюс 8, плюс 11, днем плюс 15, плюс 17, Вилюйские улусы плюс 6, плюс 9, днем плюс 18, плюс 19, Нижнеленские улусы плюс 8, плюс 9, днем плюс 14, плюс 15, Западные улусы плюс 7, плюс 13, днем плюс 11, плюс 19, Колымо-Индигирские улусы плюс 9, плюс 8, днем плюс 6, плюс 11, Янские улусы плюс 2, плюс 9, днем плюс 4, плюс 15, Северо-Западные улусы плюс 5, плюс 7, днем плюс 9, плюс 15. В Якутске в 6 часов утра температура воздуха плюс 6 градусов, атмосферное давление 748 миллиметров ртутного столба, ветер переменный 3,8 метров в секунду, небольшой дождь. Днем ожидается температура плюс 17, плюс 19 градусов. Сейчас мы хотели бы напомнить вам, что в прямом эфире у нас работает номер WhatsApp 8 914 279 22 62. По этому номеру вы можете отправить свои поздравления, либо какую-нибудь знаменательную дату, или передать нам привет, мы обязательно зачитаем в прямом эфире. Что ж, и тема первого разговора – психологическая подготовка, помощь ребенку, который после длительного онлайн-обучения идет в школу. Что ж, и на эту тему мы поговорим с Ивановой Татьяной Ивановной, педагогом-психологом Центра социально-психологической поддержки семьи и молодежи. Доброе утро. Доброе утро. Ну что ж, первый вопрос. Как же помочь ребенку в этом случае? Ну, условно, во-первых, нужно выделить 3 переходных момента, когда ребенок обучается в процессе. Да. Во-первых, это переход в 1 класс. Во-вторых, это переход из начальной школы в среднее звено. И в-третьих, это переход из среднего звена в старшие классы. Да? Да. Здесь нужно адаптацию рассматривать как неизбежный момент, то есть это нормально. Во-вторых, все зависит от индивидуальных особенностей ребенка. Конечно. Зависит от характера взаимоотношений с окружающими и степень подготовленности к школе. Ну вот скажите, чему привык ребенок, обучаясь дома? Чему привык? Ну, во-первых, к знакомой своей обстановке. И здесь, сидя какое-то определенное время дома, в любом случае ему нужно перестраиваться, да. И, в принципе, это нормально, нужно какое-то время, то есть для родителей, для школьников, для учителей это терпение и время. Обычно процесс адаптации проходит от 2-3 недель до полугода. Ну, то есть, Если у ребенка какие-либо трудности, то в любом случае нужно обращаться к специалистам, да, психологом, специалистам, да, психологам, логопедам, дефектологам. То есть, возможно, будут трудности, да, то есть это неуспеваемость, которая зависит от психологических барьеров, да, какие они бывают. Это коммуникативные, познавающие, физические, и их нужно рассматривать. Но адаптацию неуспеваемости ребенка нужно подходить к этому вопросу комплексно, да? Только не только с психологической стороны, но и с педагогической и с медицинской стороны тоже. Ну да. Получается, что не все же родители педагоги, скажем так, да, и за время пандемии не все, конечно же, сидят со своими чадами за уроками. Вот. И, конечно же, большая ответственность перепадает именно на самого ребенка. А раньше было как? Раньше мы ходили в школу, и непосредственно с педагогами, да, вот в классе мы учились.
Вот скажите, пожалуйста, сейчас дети отвыкли от этого, да, получается? Они многое позабыли. Что такое разговаривать с учителем, спрашивать и слушать? Вот, как быть детям в таком случае? Детям в таком случае, я считаю, что, надеюсь, они не отвыкли, да, как разговаривать, как обращаться к Мгм. педагогам, к учителям, да. В любом случае учителя идут навстречу, и они понимают весь этот процесс самоизоляции, как он прошел, и здесь важно взаимодействие, да, такое Мгм. понимающее с двух сторон. Почему же все-таки лучше учиться в школе? Почему лучше учиться в школе? Во-первых, школьный процесс, он более такой идет организованно, нежели дома, да. Мгм. Во-вторых, контакт с учителем прямой, не виртуальный, и общение с одноклассниками. Ну, есть же дети, которые сейчас будут продолжать обучение дистанционно. Как им Мгм. быть в этом случае? Ну, как им быть? Но в любом случае это выбор их родителей, выбор школьника, да. Мгм. Раз они выбирают такой процесс обучения, то в любом случае, наверное, здесь важнее здоровье. Мгм. Мгм. Несмотря Мгм. ни на что, то учебу всегда можно догнать, но здоровье ни за какие деньги не купишь. И это в любом случае выбор родителей и выбор школьников, раз они Мгм. предпочитают Ну, то такое есть, обучение. получается, к концу года у ребенка, который обучается дистанционно, и у ребенка, который учится очно, они будут получать, конечно же, одинаковые экзамены, правильно? Правильно. Мгм. Что ж, то есть никак не регламентируется, что дети обучались по-разному, грубо говоря. Но это, наверное, вопрос к учителям, какое у них будет отношение, но наверняка оно ко всем одинаковое, Мгм. вне зависимости, как ребенок обучался. И здесь ответственность в любом случае лежит на каждого, да, на школьника тоже и на родителей. Что ж, и напоследок скажите тогда, как относиться к родителям, да как быть родителям вообще, которые отпускают своих детей в школу, во-первых? Мгм. Ага, скажите. И Как быть? во-вторых, да, и во-вторых, конечно же, ребенку, что нужно понимать, что нужно знать для того, чтобы не попасть в какую-нибудь стрессоустойчивую ситуацию. В Ну, стрессовую, во-первых, то есть. в связи с ситуацией нужно соблюдать гигиену, Мгм, да, дать ребенку эту установку и как-то репетировать, да, что как нужно. И как быть. Главное установка и поддержка, помощь родителей. мгм. Поддерживать своего ребенка. Ну, то есть во всем, грубо говоря. Да. Мгм. Ну что ж, Татьяна, большое спасибо вам. Я надеюсь, что у вас будет очень интересный этот год. К вам будут обращаться много детей, родителей по вопросу психологии, скажем так. Спасибо. Спасибо. И хорошего дня вам сегодня. Что ж, тема подключения технического присоединения газа к вашим домам – это очень актуальный вопрос. И мы вам подготовили такой бегунок, скажем так, в видеоформате. Для чего? Для того, чтобы вы понимали, как все это поэтапно делается. Подключить дом к газу можно для начала посмотреть на сайте www.aostng.ru. В разделе «Услуги» есть подробная карта, в котором загружена оперативная информация по наличию технической возможности. Там синими границами отмечены участки, по которым возможен дефицит. А все, что за пределами синих границ, это зоны, доступные для подключения. Первым шагом для газифицирования объекта капитального строительства будет подача заявки на подключение. В настоящее время мы рекомендуем подать заявку на подключение посредством личного кабинета на сайте. Если совокупная площадь всех строений на земельном участке не превышает 200 квадратных метров, то достаточно указать 5 кубов.
Это стандартный объем. Если на земельном участке планируется что-то, строительство глобального какого-то сооружения, да, то есть коттедж там, или какой-то торговый центр, то здесь необходимо приложить расчет расхода газа. Эта услуга платная, можно ее заказать у нас, либо в любой специализированной проектной организации. После того, как заполнена анкета на сайте, необходимо прикрепить сканы необходимых документов. Мы требуем два основных документа. Это выписка или правоустанавливающие документы на земельный участок. Также мы рекомендуем приложить топографическую карту в масштабе 1 к 500, если строения на земельном участке имеются. Не требуется, если земельный участок пустой. Достаточно приложить ситуационный план из публичной кадастровой карты. Здесь также необходимо обратить внимание, чтобы все сканы документов были отсканированы в одном файле. Это очень важно. Постановление номер 1314 о правах подключения позволяет отклонить заявку в случае предоставления неполного перечня документов. Договор о подключении налагает на себя обоюдные обязательства. То есть это не только строительство газопровода-ввода, как многие полагают, да? Это комплекс мероприятий. Сахатранснефтегаз берет на себя обязательства по строительству газопровода-ввода до границ земельного участка. Внутри границ земельного участка это зона ответственности заявителя. То есть в течение срока действия договора заявитель должен успеть построить объект капитального строительства, смонтировать газовое оборудование, воспользоваться услугами подрядных организаций, чтобы заключить договор на монтаж, и также сформировать исполнительную документацию и заключить договор поставки газа. И в этом случае Сахатранснефтегаз запускает газ в газоиспользующее оборудование. Сама заявка рассматривается от 15 до 30 рабочих дней. Стоимость договора о подключении может быть разной. Опять-таки это зависит от категории заявителя. Варьируется для заявителей первой категории в пределах 60 тысяч. Если это какой-то большой газопровод или сеть газораспределения, или часовой расход может быть там свыше 5 кубов, то стоимость рассчитывается по стандартизированным тарифным ставкам. В случае неисполнения обязательств со стороны заявителя Сахатранснефтегаз может начислить неустойку за каждый день просрочки. Сумма неустойки варьируется в зависимости от категорийности объекта и от технических параметров. Минимально может достигнуть до 60 рублей в день. Если вы планируете в следующем году газифицировать свой объект, сейчас самое время подать заявку на технологическое присоединение. По всем вопросам газификации мы с радостью ответим вам по номеру 319-37. Это наш колл-центр. Звоните. Ну что ж, мы надеемся, что это видео будет очень полезным вам для того, чтобы подключить газ к вашему дому. Что ж, и у нас есть одно поздравление. Доброе утро! Поздравляю с наступившей осенью своих родителей с Усалданского села Тумул. Семью Терентьевых. Желаю всего наилучшего. Мы присоединяемся к этим замечательным словам. Также поздравляем родителей и того человека, который отправил это сообщение. Что ж, идем дальше. У нас следующий гость на тему сайт-тренажер для школьников по математике. И у нас в гостях Вероника Спиридоновна Варварикова, репетитор по математике и создатель непосредственно сайта. Доброе утро. Доброе утро. Как у вас настроение? Хорошее. Ну что ж, расскажите для начала немножко о себе. Меня зовут Вероника Варварикова, и я репетитор по математике. Занимаюсь этим уже около 3 лет. Обучила многих ребят, и они успешно стали ОГЭ и ЕГЭ. Здорово. А как же пришла идея создания сайта? Когда только начала, ко мне приходили ребята, которые не умели сложить и учитать. Вот. Потом я пробовала разные способы обучения и пришла к выводу, что самый лучший способ — это давать много простых заданий. Угу. Вот. Побольше Но к тому практики. времени, да, побольше практика. Практика. Вот. Но к тому времени меня на сайте и приложения в общем особо не устраивали. Вот. А в учебнике было мало простых заданий, поэтому в основном придумывала сама.
Вот, в принципе, и так и пришла идея. Что ж, от идеи к реализации, как все происходило, как создавался сайт? Ну, я сама написала на языке PHP, Мгм. вот, и этим летом запустила, вот. Ну, то есть все своими руками. Да, своими руками, чисто на своем энтузиазме сделала. Для каких детей направлена вот эти вот задачи? Для школьников с 7 по 11 классы. С 7 Для по тех, 11. кто хочет, да, для тех, кто хочет быстрее считать. Мгм. Ну, то есть, получается, в принципе, доступ для всех, но именно целенаправленно для детей с 7 по 11 класса, да? Да, да, Ага. не для младшего класса. Ну вот, условно скажем, ребенок заходит на сайт. И чем же полезен этот сайт, вот эти задачи? Как вообще адаптироваться и зайти и пользоваться этим сайтом? А, Ну, сайт создан для того, чтобы запомнить алгоритмы решения задач и увеличить скорость вычисления. В принципе, на это направлено. Мгм. Вот. Как зайти? Все очень просто. Заходите, регистрируетесь и в личном кабинете просто выбираете тренажер и занимаетесь на нем. То есть нету никаких оплат, каких-то регистраций Нет, со школой, там, я не знаю. нет. Такого нет, просто, да, заходишь. Да. Что ж, Сайт бесплатный, мгм. и можно зайти с любого устройства, то есть он адаптивный. Можно ли зайти через телефон? Да. Мгм. Хорошо, отлично. Расскажите немножко о результатах детей, которые вы обучали. Ну, они как бы учатся на 5, на 4, Мгм. вот. Сдают ОГЭ и ЕГЭ на 4 и на 5. Вот. Ну вот, когда у вас появилась идея, да, создания этого сайта, вы немножко Мгм. вот испытывали свои задачки на своих детях? Ну, как сказать, некоторые дети очень медленно считали, поэтому я нашла приложение «Математика в уме» и давала им решать. То есть Мгм. они каждый день заходили в приложение и решали эти задания. И, в принципе, меня устраивает уже, как они уже решают, то есть они ускорили счет Мгм. в уме. Вот. Вероника, скажите, почему именно математика? Потому что я математику люблю со школы, но, по-моему, она намного проще, чем гуманитарные науки, Мгм. потому что в математике одна формула следует за другой, и, в принципе, проще запомнить, чем, например, в английском языке. Ну, на самом деле, да, кому как. Но я думаю, что математика относится вообще ко всему, что есть у нас в мире, в принципе. Мгм. Да, Что ж, согласна. желаю вам большой удачи в ваших начинаниях. Это действительно очень классный сайт. Я думаю, что он очень, ну, то есть помогать будет всем, кому требуется помощь. Большое спасибо за подключение. Спасибо вам большое. Мгм. До свидания. До Что ж, свидания. а сейчас давайте посмотрим видео экспедиции. Ну, совершенно просто, это отвал башки, можно сказать, грубо говоря, что сделали эти 3 энтузиаста, да, о которых мы сейчас скоро вам покажем видео. Давайте посмотрим сейчас это видео. Только что мы посмотрели фотографии, не видео, да, мы не успели вам показать их. И уже у нас на подключении те же самые герои, которые ну, были в этой экспедиции. У нас в гостях Евсеева Лада Петровна, методист исторического парка «Россия. Моя история». Антон Евсеев, студент ДВФУ, специальность строительства уникальных сооружений. Привет передай, пожалуйста, чтобы мы понимали.
Что ж, и Стужук Сергей, аспирант ВФУ, специальное строительство уникальных сооружений. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Хочу заметить, что лично у меня в прямом подключении еще ни разу не выходили сразу 3 человека. Это очень необычно. Что ж, Такой первый раз. да, расскажите об экспедиции, как все начиналось, как вообще пришла идея к такому. Сергей, лучше начни. Но идея вообще сплава, она витала очень давно, наверное, лет 5. И еще 5 лет назад, ну так я живу в Владивостоке, мы с Антоном учимся в Владивостоке, мы планировали построить плот на море и плавать по островам, потому что в Владивостоке очень много островов на территории. Но мы решили, что это уж слишком неразумно из-за океанских течений, волнений, ветра. Да. Это будет очень сложно. И буквально, ну, эта идея, она... Где-то лежала под Да, где-то лежала. И когда мы были очень загружены своими студенческими проектами, сессиями, дипломами и так далее, и как бы в разряде шутки эта идея снова всплыла, мы залезли на карту, и почему бы и нет. Ага. Да, залезли на карту Якутии, да, ткнули в первый город на линии, это было Алёкминск. Да, оттуда решили начать. Ну, то есть, получается, начали путь с Алёкминска? Да. Это когда было? Это мы вышли из Алёкминска 18 августа. Ну и завершили свое путешествие 31-го. Ага. Расскажите, из чего состоит ваш плот? Давай, рассказывай. Что рассказывать? Там достаточно прочная доска, лиственница, которая является собой каркас, и бочки, которые являются собой поплавками стальные. Собственно, вот и все, если вкратце описывать эту систему. Нет, ну я как бот могу добавить, что там есть куча всяких важных штучек, то есть там есть кухонный уголок досуга, там есть 4 ящика в полу под продукты, там есть антресоли под баночки, да, полотенчика кухонные и так далее. То есть, Сколько дней вы собирали плот? 10 дней. 10 дней понадобилось, да? Ну это просто полнейший энтузиазм, правильно? Да. Да, почему-то все думали, что мы выиграли какой-то грант, потому что, типа, в здравом уме человек на свои деньги это делать не будет, да? Но, видимо, у нас здравого ума было не очень много. Ну что ж, от идеи к реализации. Вот вы отчалили от берега, допустим, да, Алёкминска. Что вы почувствовали? Не верили. Да. Не верили, что мы на плоту и что мы на реке. Еще долго не верили. Пока, наверное, не сели на первую милю. Сели на мель, получается, да? Ну, это, наверное, день на 3-й была первая миля. А как вообще, как готовились, как просчитывали продукты, допустим? Средства индивидуальной защиты какие-то, ну там химия какая-нибудь. Как все это было? Нет, ну у нас был отдельный человек, коп, который все меню просчитывал, все закупал, ну и поэтому на каждый день у нас было свое роскошное меню, там вроде мясо по-французски, лагман, никакой Да, у нас было принципиально ни разу не приготовить мясо, в смысле макароны с тушенкой, да. Поэтому питание было разнообразным, потому что когда ты плывешь, то есть нам казалось, что плавание будет достаточно монотонным и размеренным, будем читать книжки, да, и на этом фоне макароны с тушенкой, они бы как-то портили настроение, да, поэтому мы решили, что питание будет разнообразным. Потом оказалось, что сплав настолько разнообразен, да, по встречающимся трудностям, да, то, в принципе, уже не до книжек было, книжки остались недочитанными. Ну, я вот посмотрю, больше всех загорела Лада. Ну, потому что я тут живу, человек северный, на меня загар хорошо ложится. Но тем более, я как боцман все время торчала на палубе, да, с раннего утра я кормила там всех, следила, чтобы они не таскали сгущенку, и в этом дежурстве я и загорела. Это очень удобно. Что ж, расскажите, вот начали путь с Алёкминска, где вы останавливались еще? По пути, ну, мы останавливались каждый день на ночь, разумеется. Из таких крупных мест мы останавливались в Санифтахе, мы останавливались в Исите, в Кытыл-Джура, мы останавливались в Тетарак, в Лабиджа останавливались. И Ланка, да, само собой. Остальные места, ну, это просто точки на карте. Где пристали, там мы остановились. Вот прям здорово. А какие-нибудь эксцессы, которые, ну, в принципе, можно рассказать в прямом эфире?
Ну, наверное, это для меня лично, как отвечающего больше за техническую сторону, это поломка весел на ходу. Вот. И когда ты срочно летишь делать, или брать запасное весло, переставлять его на нужное место, или его тут же собирать, ну вот для меня это было, да, мощно. Ну, то есть, получается, постоянно нужно что-то придерживать. Да. По сути, контролировать нужно всегда. Контролировать нужно было всегда. Да, потому что если ты не контролируешь курс, то ты так или иначе влетаешь на мель, с которой нужно стаскиваться вот бурлацким способом. Был такой случай, да, тоже из эксцессов, когда мы просто не смогли причалить на нормальный каменистый берег. Мы были между илистым берегом и мелью посередине, да, и песчаной косой. Ну, то есть понятно, что мы не можем встать, у нас якорь не такой, как лежит около ворфа, да? Ну, сзади мы поставили какой-то, да, дым переплетенный, закрепились, а утром обнаружили, что мы стоим на такой мели, что просто бочки все на поверхности. И вот мы, как эти, знаете, люди, которые машины сталкивают, да, мы точно так же системой полозьев, да, там кран, толкали плот. Ну, просто невероятно. А какие места вам больше всего запомнились? Мы нашли, просто случайным образом вышли на берег и нашли в заброшенном ныне селе Крестях кладбище старинное. Вот это нас поразило, потому что была замечательная погода, это косогор, да, светит солнце, эти вид нереально, это уже осень, да, то есть это все многообразие красок, и тут мы находим эти несколько надгробий каменных, на котором мы так и не поняли, почему на каждом надгробии, на женском и мужском, кроме ангела и креста, был якорь внизу. То есть это сейчас загадка, которую мы будем разгадывать, да, с местными историками, почему на всех надгробиях якоря. Это же мы ехали по пути ямщиков, то есть это были люди не моряки, да, почему ставили якорь. Вот вы доплываете до Якутска, видите берег. Какие у вас были ощущения? Не так все было. А как все было? Ну, мы доплыли до Булгунихтаха. До Булгунихтаха. Это была последняя точка? Да. Нет, мы не знали, что это будет последняя точка, да. То есть с Ленских столбов уже наш плот начали торговать. То есть мы как-то вот в качестве шутки поговорили, что, блин, а продать бы его, да? Но это было настолько нереально, да? То мы думаем, ну ладно, придем в Якутск, подарим его детскому дому, да, на Маганском тракте. А куда делся плот? Ну вот. Нам сделали несколько предложений, начиная с Ленских столбов, и в Булгунихтахе мы решили их принять, потому что, в принципе, дальше нас ждала очень, не очень интересная в плане каких-то путевых впечатлений, да, но достаточно насыщенная трасса, которая бы нам уже ничего, наверное, к опыту не прибавила, или только к отрицательному. Большое спасибо вам. Это было супер интересно. Мы бы хотели, наверное, где можно посмотреть ваши фотографии, видео? Очень быстро, у нас 20 буквально секунд. На ИКТ я только что положила фотографии, да, ну и вообще мы все будем размещать публикации с хэштегом «Прекрасное подчеркивание маркиза». Большое спасибо вам. Что ж, мы прощаемся с вами. Русский блог заканчивает свою работу.